Поразить мишень можно и водой. В Северной Осетии второй раз прошли соревнования по пожарному биатлону. Огнеборцы со всей республики собрались выявить сильнейших. Экипажам нужно было преодолеть 4 этапа. В каждой команде 3 человека – водитель и 2 пожарных боевого расчета. На первом этапе участникам предстояло сбить мишени ручным стволом. Сильный ветер усложнил задачу, но с ней все справились. Между этапами командам предстояло преодолеть специальную трассу на пожарных машинах. Здесь требуется и скорость, и аккуратность. Управлять многотонной машиной под завязку заправленной водой задача не из легких. На втором этапе расстояние до цели больше, как и сами мишени. Сбитие уже происходит лафетным стволом, отличающегося дальностью водяной струи. Для успеха от пожарных требуется максимальная концентрация. Значит, цель соревнования – это повышение профессионализма, повышение профессиональных навыков нашего водительского состава, а также пожарных, которые будут участвовать тоже вместе с водителями на всех этапах проведения сегодня соревнований. Третий и четвертый этапы для 15 команд прошли уже вне машин. После дозаправки пожарной техники огнеборцам предстояло проявить навыки пользования огнетушителями. Пожарный биатлон должен стать ежегодным мероприятием. В этом году соревнования приурочены к 70-летию Победы и скорому 25-летию МЧС России. Ирина Дзабаева, Тимур Мазаев, Заур Цеов, Осетия ТВ.